просто сплошные режущие кромки, да, то есть вот это вот... То, это твердое. Пепел вулканический. Нет, смотрите, у нас есть магма, которая поднимается. Магма в каких-то условиях начинает... Вот когда это вспенивается и начинает взрываться, это, собственно, кусочки стекла. Если мы посмотрим под электронным микроскопом, вот, например, в Гренландии или в Антарктиде куда долетают кусочки. И это сплошные газовые пузыри с мелкими перемычками вулканического стекла. Да, и из-за того, что это пена, они легкие. В них много Да, и в них много газов. Да, Не обязательно да, воздуха. газов, да. Да, и поэтому они, собственно, легко поднимаются, легко переносятся, они долго могут держаться